Ассаламу алейкум, витаю вас, друзья. 16 февраля 2024 года бандитское учреждение Минюст, так называемый РФ, внесло меня в списки иностранных агентов. Вменяют мне участие на информационной площадке иностранного агента, противодействие специальной военной операции, как они говорят, на Украине, распространение недостоверных сведений об их банд-армии, о формировании негативного образа России и российской армии, призывы к действиям, нарушающим территориальную целостность России. Приписывают мне призывы, которые могут привести к нарушению территориальной целостности России. Начну с этого обвинения. Дело в том, что границы России нигде, как говорит Путин, как говорит их пропаганда, не заканчиваются. Тогда о какой целостности России вы меня обвиняете? В развале, призыву к нарушению целостности территориальной? Какой может быть речь? Ответьте мне, пожалуйста. Распространяю недостоверные сведения и формирую негативный образ России и российской банд-армии. Нет, я не распространяю недостоверные сведения, я распространяю только достоверные сведения. И каждое свое сведение я могу подтвердить документами и фактами. Это очередная ложь российской пропаганды. Противодействие специальной военной операции в Украине. Ну, да, я противодействую с первых дней, причем не с 22 года, как некоторые, а с 2014 года еще, когда проживал правозащитником, работал адвокатом, проживал в Москве. Участие на информационном ресурсе, предоставляемом иностранным агентам. Я не знаю, о ком речь, конечно же. Может быть, это Максакова, может быть, еще кто-то. Ну, игаль, как говорят немцы. Плевал я на вас всех со своими вот этими предъявами. Но у меня вопрос вот с чем связан. Я это должен был оставить в видеоформате. И еще важно узнать, почему меня внесли именно иноагенты. Почему не террористы, хотя против меня уже возбуждено много дел. Похищались мои родственники, пытались, их заставляли отрекаться от меня, снимать видео, избивали, возбуждали уголовные дела, заказывали меня, ну и многое-многое другое. И, конечно же, все время препятствует моей информационной, аналитической деятельности, правозащитной деятельности. Русские террористы этим всячески мне препятствуют. И вот у меня вопрос к террористам. Конечно же, это с ведома Путина сделано, потому что министр юстиции, так называемой юстиции фашистской России, это марионетка, абсолютно управляемая марионетка Владимира Путина и ФСБ. Почему не терроризм? Почему не экстремизм? Почему вот иноагент? Не знаю, что-то готовят. Что-то эти мерзавцы снова готовят. Ну, будем наблюдать и готовы к любому развитию событий. Шедек Ичкерия, ну все будет Ичкерия. Слава Украине! Господи, благослови Америку!